Земли компании Продексим расположены в пределах Херсонской области. Выращиваем мы культуры такие как соя, кукуруза, подсолнечник, рапс, пшеница. Всего банк земли около 30 тысяч. Парк техники довольно большой, приблизительно пополам делится между Жандиром и Кейсом. Кейс начали покупать приблизительно ну, в последние годы, благодаря простоте конструкции и ну, сравнительной цена качества. С утра на техническое обслуживание комбайна уходит примерно полтора часа. Это обдувка комбайна, поверхностная обдувка фильтров и смазка комбайна. Я работаю на комбайне Кейс два года. На нем минимальное количество смазочных, смазывающихся узлов. Это первое. Ну, кабина компактная, система обмолота роторная, это уже плюс по сравнению с барабанными. Зерно чище идет и дробление меньше. Жатка, флекс упрощенный уже по сравнению с другими производителями, попроще ну, в использовании. И срез более эффективнее. Хороший, надежный комбайн. Последние вот измерения по качеству работы по потерям удовлетворяют полностью все модификации комбайнов. По продуктивности нам больше нравится комбайн 6140. Это, ну, просто оптимальный вариант. 51-40, ну, немножко слабовато. А 61-40 это, ну, в точку, как говорится. Общий стаж работы на комбайнах 25 лет, а именно на этом комбайне работаю год. Вот. Раньше работал на клавишных, а вот это два года работаю на ротор. Роторная машина больше понравилась, чем барабанник. Производительность лучше у него, потери меньше. Техническая эксплуатация его ну, проще, проще. Все доступно в нем получается. По качеству зерна роторный комбайн дает э, хорошие показания по дроблению, по чистоте. Ну, в общем-то нареканий нет. Хотим немножко попробовать в большем объеме при уборке сои. Кабина, ну, вообще в Кейса самая большая. Мне нравится по сравнению с другими комбайнами. И еще что у него, вот это что в Кейса компрессор есть. Вот это хорошо. Мне нравится, что компьютер очень простой в управлении, ну, понятный, не очень сложный. Чтобы настроить комбайн ну, на любую культуру, ну, с одной культуры на другую, примерно три минуты времени уходит. Я уже сказал, что по критерию выбора простота конструкции, но, ну, соответственно, и простота технического обслуживания комбайны отбирались. Поэтому у нас не было проблем с техническим обслуживанием. Ну, слава Богу, помогает дилер. Некоторые мелкие неприятности, как в любой другой технике, без этого никуда. По расходу топлива мы делали специальный хронометраж, сравнивали с остальными комбайнами. Более того, это отслеживается каждый год и на каждой культуре. По Расходу топлива у нас просто никаких проблем. Особенно, честно говоря, отличается комбайн 5140. Вообще очень экономичный.